девочка колу. Спасибо, я только леденец кола ем. Ням-ням-ням. Я тоже все съела, ура! Ладно, вы можете растягивать времени. Где туалет, идете вперед и сворачивайте направо, там туалет. Спите, потому что сейчас ночь. Спите. Спокойной ночи всем. Мам, сейчас ночь. Да, ночь. Спи, малышка, спи. Хорошо. И остались только родители не спать. А потом все крепко заснули. И наступило утро. Я самая первая, которая встала. Блин, в туалет захотела. Куда я пошла? Так, надо идти, как я помню, вперед. И сворачивать налево. Направо, то есть. Точно налево. Нету ничего. Налево. Направо все-таки. Фух. Везет нам, мы в самой первые местах. О, мы самые первые стали, мам. Да, все первые встали, все первые. Я еще посплю, ага, мам? Спи, конечно же. Нам надо на Гавайи еще лететь 2 дня. Хорошо.